явный лидер, два явных лидера. Это Виктор Мутияков, любитель спикер второго и депутат четвертого и Виктор Петров, депутат первого созрева, и министр машиностроения и конверсии 1994 -го года. Очень интересно, конечно, было бы сегодня соизмерить силу избранных депутатов. И вот сейчас заминка, которая у нас идет уже более полчаса, хотя из-за того, что вот случился конфликт политический в Верховной Раде, он именно сейчас, в эти минуты разговаривался, и сейчас, так скажем, этажом ниже проходят брифинги лидеров всех фракций, и мы ожидаем группу этих народных депутатов. Теоретически, или, так скажем, по слухам, я лично этого не знаю, там есть группа сильных депутатов, по фракции было свобода, Победительные фракции до сих пор на сильнейшие фракции мы были фракции коммунистов, фракция в в нашей Украины, но это было очень давно. А последний победитель это фракция коммунистов, фракция партии регионов. Ну вот, я думаю, что может быть и фракция свободы, если они, при одном условии, если они выставят полную команду, то они будут э, претендовать на успех. В общем-то, скажем, э, у нас это, мы расцениваем как это как праздник и такого дружелюбного отношения, праздник парламентаризма, праздник шахмат. У нас гостями всегда являются все руководители Федерации шахмат, ведущие арбитры, ведущие журналисты шахматные. И обязательно у нас есть специальные гости. Сегодня это двое наших юных шахматистов, наши новые надежды. У нас когда-то 10 лет назад были гостями гостях Катя Лазно и Сережа Корякин. Сегодня они лидеры, соответственно, мужской сборной Украины, России и женской сборной Украины. И сейчас новые звездочки, которые мы вот таким образом поможем их зажигать. Это Кирилл Шевченко, 10 лет, и 12-летняя Юлия Осма. Они будут давать сеанс одновременной игры, и, так скажем, болельщики, гости могут проверить на себе силу наших новых шахматных надежд. Вы отлично все сказали. Последний вопрос. пожалуйста. Да, пожалуйста. А какой приз получит победитель? Вы знаете, призы у нас э, не, не, не столь дорогие, сколько, скажем, памятные и яркие. Ну, скупки, книги шахматные, ну, вот от спонсоров, э, там, какие-то пакетики с буклетами, там, и, может быть, какой-то продукции наших спонсоров. То есть никаких особых денежных, дорогостоящих призов. Для нас важна атмосфера, общение, и вот таким образом поддержка шахматных людей. Спасибо огромное. Прекрасно. Барабаш Александр, вице-президент Ассоциации Народных Депутатов Украины, инициатор и организатор всех турниров. Алекс... Александр, пар... парламентская партия. Александр а, пош... говорите, да, а... последнее, скажите, пожалуйста, э по какому принципу подбираются команды и э сколько команд обычно учат? Вы знаете, значит, принцип такой. Э -э в турнир принимаются все, кто желает, а в команды они включаются по своему усмотрению. Если по созывам, я еще могу включиться в команду созыва, в котором я был. Ну, у меня нет выбора, я был только одного созыва, первого. Но у нас есть депутаты, которые были депутатами пяти созывов. Он может записаться в любую из этих команд. А по фракциям тоже по выбору народных депутатов. Вот на сегодняшний день я был депутатом первого созыва, и таких фракций, как сейчас, по не было. Вот я записываюсь на свой выбор. То есть это достаточно, я бы сказал, такой шоу, больше с элементами шоу политического, чем здесь какого-то шахматного и спортивного значения. То есть это скорее такое ну, дружественное, развлекательное мероприятие. Но вот судейская коллегия, она все-таки профессиональная. Она очень серьезная. Это самые лучшие арбитры Украины. Два международных арбитра, Ренни Бадамскин и торчика, это говорит о том, что у нас все оборудование, скажем, шахматы, самые дамсы лучшие. У нас арбитры самые лучшие, у нас система судейства, система загревки, все самое лучшее. То есть самое антураж самые лучшие, но идея все-таки, э, замысел все-таки не давать не жестокие спортивные шахматы результаты, сколько вот такой, скажем, элемент поддержки украинского парламентаризма и, и шоу. То есть показать, что Верховная Рада это орган, где думают, а шахматы это вид спорта, который в Верховной Раде стоят. Александр, и последний вопрос. Скажите, пожалуйста, вот тут у вас представлено три доски с историческими шахматами, которые знает Значит, вся Украина. Это, это вопрос к нашему спонсору, Они, помогают, дают там какую-то финансовую поддержку а, и выставляют свою продукцию. Я, честно говоря, к, этому стороне не имею отношения. И, скажем, это другой партнер в организации наших, нашего Он, скажем, занимается нашими помощниками. Именно Моя сторона чисто депутатская и чисто шахматная. Огромное спасибо. Спасибо огромное.